действительно надо. Иначе что? Да ничего. Иначе ничего не изменится. Нет, там вы то протрускной бал что. А, получается как, если <сосложки> ты хочешь какую стипендию, которая будет в районе от 600 до 1000 евро, где-то так. <связать> <связать> а, то на одну степень будет подаваться человек 20. и, поверь, выберут именно того, у кого будут лучшие баллы. Понятно. <связать> поэтому, поэтому, в какой-то мере, не обманывайте друг друга, вы друг другу конкуренты. Так что учитесь лучше, чем другие. Понятно. А а там у вас вопросы вообще по химии есть? По химии? По химии есть. Если у вас есть какие-то вопросы по химии, по технике или по чем-то, или у вас есть какие-то мечты, которые вы хотели бы осуществить в плане, в плане, научном, то есть может у вас уже есть какие-то гениальные идеи, которые вы не можете реализовать, то по -по -по поверьте, если эта идея действительно хорошая, вам дадут деньги на то, чтобы ее реализовать. А что получается, получается? А сколько это дадут? Стрепка идея, смотря что тебе надо. Если дадут. Если для реализации этой идеи тебе в коврарик, то время тебе дадут деньги. А если для этого надо будет с Антарктиды в Сахару приносить лед? Тебя спросят, а есть более дешевые альтернативы? Есть. Например? Дешевая, а почему только альтернатива? Во-первых, тебя спросят, что ты этим добьешься, и зачем, и можно ли какую-то альтернативу.

Поэтому, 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 поэтому ну, так, ты предлагаешь лед перенести в Сахару, где можно выйдет в, да да в сахару не выйдет. Не пара. А, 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 а... а компьютерные технологии? А, а, там да, там и есть... Можно... И ребят, там есть... Там есть... Там есть... Там есть... Там есть... Там есть... Там есть кодирование декодирование, те системы принятия интеллектуальных решений, так называемые. я просто не знаю, когда это нормально перевести. Например, вам надо, одно из заданий вам могут дать, что вам надо создать какую-то программу, которая каждый раз, когда открывается эта дверь, она будет фотографировать его уходит и отправлять эту, эту фотографию вам на e-mail. То есть вы всегда будете знать, кто заходил к вам в квартиру, например. И ваша задача, используя ваши знания в информатике, в технике, в электричестве и так далее, то есть соединяя это все создать такую вот интеллектуальную систему, которая будет работать. То есть, и благодаря этому, объединяя разные отрасли знаний, они будут давать вам ну, как бы, умение решать проблемы в будущем, что вам пригодится при получении работы и так далее. А это могут дать деньги? На Если ты купишь, я не понял совсем вопрос. Ну, про то переносить с арктиды сахара? Да я А, лед. А лед? Ну во-первых тебе надо подумать, как ты собираешься делать. Ну какая? И лед, вода все равно. Не, не, как ты собираешься лед брать с Антарктиды и транспортировать сахар? Да, почему не пилот? Не как, как. В самолете. В самолёте. А может вертолётом? Да. Особенно. А что ты от этого добьёшься? Нас нет, не дадут. Сахара прячется из пустыни в лавровое место. Торпеда не будет таять. Ты не не несёшь весёлый цвет, слушай. И тогда ты идёшь кушать. Пока ты будешь ему приправлять, ты не будешь там расползаться. Я не знаю, сколько надо будет песок поливать водой, чтобы он стал полуодородной землей. Песок. Халдин. Можно с этим не только... Ну, ну, Вообще не, не, не было лет, было, И если по по постоянно ну, ну, уже Оля войдет в этот проект. Вопрос по мембранам. По мембранам. Так, ребяточки, давайте тише. Оля, тебе да совета дают да, вопрос. Это, мне вопрос. Том, что Вообще мне нравится экология, это отрасль. И поэтому некоторое время меня интересовали все фильтры. вот у меня вопрос, какое нормальное настроение для этого? Что главное в них? Это мембрана? Да. Ой, мембрана – это огромная отрасль. Это просто огромная. В мембранах, что главное? Главного там есть очень много. Во-первых, это пористая структура. То есть какие, какие, какие вещества могут проходить через мембрану? Ну, давайте я сделаю маленький интердакшн насчет мембраны. Грубо говоря, что такое мембрана? Мембрана это такой барьер, который позволяет одним веществам проходить через нее, а, а, нет. а другим нет. Все это очень просто. Но это можно Но достичь вот такой вот проницаемости можно достичь с помощью многого. Во-первых, поиска структуры по размеру пор чисто за счет размера молекул некоторые молекулы больше, чем другие, поэтому одни будут проходить через мембрану, через эти поры, другие не будут. Другой, другой, есть, например, поверхностный заряд. То есть мембрана может можно иметь, например, позитивный заряд на поверхности, соответственно, негативно заряженные ионы будут тянуться к мембране, а позитивно заряженные будут отталкиваться за счет позитивного заряда. А что можно создать поры пор? размера с атомами? Легко? Да. Ну, да. ну, например, есть, Нет, не обязательно. Есть э, еда, как, для тех, кто говорил, там я смотрела, и там, когда ты наливаешь грязную на воду, она процеживается и растворяется там что-то похожее на вермишель, и вот это вот так и можно есть. Вода может быть и грязная, любая. Ой, она... я, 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 к сожалению, об этом не слышал. Ну, например, вот вопрос про поры размером с нанометр, легко. Самый легкий пример – это борное стекло. То есть вы создаете стекло, где есть немного бора, например, в стекле, потом вы просто бор вымываете из стекла. И, соответственно, у вас есть поры, которые размером с эти вот э, бора. Это все очень просто делается. Главное проявить немного фантазии. А с кем а мембраны в основном какая? Из чего? Из какого материала делаете? Есть два типа мембран. Есть неорганические мембраны, есть органические мембраны. А, неорганические мембраны безумно дорогие. Они ужасно дорогие. Они где-то одна мембрана, такая вот трубка мембраны. Вот такого размера, которая сделана из песка, она будет стоить где-то 500 евро. 500-2000 евро, то есть очень дорогие. Но есть еще полимерные мембраны, которые сделаны из полимеров. Они гораздо дешевле, но они не особо прочные. То есть неорганические мембраны используются в основном для чистки воды от нефти. Например, такие огромные компании, как Shell, Lukoil и так далее, они очищают воду от нефти с помощью неорганических мембран. Сухой не выдерживает очень большое давление. Ну, очень большое давление. То есть, если, если раньше было такое, что, как, как добывают основную нефть? Э, особенно, если это в океане. Они берут океанскую воду, они задавливают это вот, э, проталкивают его в месторождение нефти, вода выталкивает нефть, и все прекрасно. Но на каком-то этапе вы получаете смесь нефти и воды. И потом начинает выглядеть уже не чистая нефть, а смесь воды с нефтью. И вам надо как-то очистить нефть от воды. все это по-прежнему деньги. Естественно, вы начинаете пропускать это на все через мембраны, которые будут пропускать воду, не будут пропускать нефть. С этим связано еще очень много проблем, например, поры могут забиваться, как вы себе представляете, и так далее. То есть, есть много разных проблем, и в том числе селективность будет меняться. Но главное, что вы, чтобы вы понимали идею, как она будет выглядеть. Да. А он, он в каком вы это еще используете, или А В медицине, например. Самая большая отрасль использования мембран это медицина. Например, когда у кого-то отказывают печень, почки или какой-то другой орган, который не может очищать кровь от токсинов, вот это чем я занимаюсь, то кровь можно пропускать через мембрану. То есть не кровь в через мембрану, кровь в контакте с мембранами. Кровь будет дальше возвращаться в организм после контакта с мембраной, а токсины будут с помощью диффузии. Здесь, уже знаете, что да -да -да. С помощью диффузии будут проходить через мембрану. Естественно, дальше умываться другим раствором. Таким образом, в принципе, человек может жить 25 лет без почек но Это совсем дешевое занятие Мембраны надо постоянно менять И это, это стоит денег а Потом в энергетике а еще mm? а, Потому что когда, когда кровь, кровь очищает от, от токсинов очищает не только от токсинов, но и от витаминов, солей и так далее И поэтому после того, как кровь очистит от всего то Человек будет на себя очень плохо чувствовать то есть ему надо пить какую-то воду с минералами, с витаминами и так далее. Yeah. То есть, и так, такой уровень жизни просто не способствует долголетию, скажем.